Однажды ты заметил меня среди множества женщин. Ты хранил меня и подготовил к сезону благословений. Ты вдохнул в меня жизнь и дал мне силу. Внутри меня ты сотворил чудо и явил его миру. Мой небесный Отец, ты дал мне подарок, цены которому нет. Ты доверил мне новую жизнь. Ты доверил мне судьбу. Я стала мамой. Я в трепете перед тобой, ибо ты удостоил меня чести быть ответственной за судьбу моих детей. Отец, спасибо! Ты добрый Бог, мой драгоценный Господь. Ты так дивно устроил мою дочь и так чудно соткал ее в чреве моем. Ты Творец, и я восхищаюсь Твоим творением. Спасибо, Отец, тысячу раз спасибо. Мне так приятно, что ты увидел во мне надежного человека и доверил мне живую душу. Отец, я знаю, что я не идеальна, но я буду самой лучшей для своих детей, и я возвещу грядущему роду истину твою. Мой Бог, спасибо Тебе за детей. Спасибо Тебе за семью. Спасибо за священническую семью. Thank you.